Астанская компания, она здесь работает с 2012 года в Украине. Ничего, что на русском языке да, да? нормально. Окей. Вот, в принципе, мы э, видим э, со своей стороны э, какую позицию. Что в первую очередь э, нужно структурированно да, подойти к открытию рынка. С другой стороны, ну, вот у нас есть некая внутренняя философия у нашей компании, у нашей группы «Кусто». И она, кстати, относится вот к текущей тоже ситуации, что в принципе Земля, на самом деле, она никому в принципе принадлежать не может, потому что она была миллионы лет до нас, она будет там через такое же количество лет после нас. Просто мы считаем, что государство, вот именно сейчас Украина в лице представителей, да, власти, они просто должны правильно придумать механизм, который это все выстроит в правильную систему. То есть мы считаем, что да, мы не против открытия на самом деле рынка земли и как бы мы к нему, в принципе, тоже готовы. Но мы думаем, что э, самое главное здесь позиция государства, то есть э, государство должно быть неким некой площадкой, которая будет хеджировать или страховать риски да, всех инвесторов, всех участников да, вот в этом процессе. Потому что мы каждый день работаем, мы видим э, эту ситуацию изнутри. Да, то, что происходит на рынке земли, там, что было там пять лет назад, что сейчас. Поэтому, в принципе, если вообще говорить по Украине и сравнивать, допустим, с Казахстаном, то, конечно, Украина ушла по сельскому хозяйству на 15-20 лет вперед. То есть Украина сделала очень многое, и мы даже сейчас вот в Казахстане развиваем сельскохозяйственные проекты, и мы берем весь передовой опыт именно Украины. Алишер, а если вот смоделировать два сценария, да, mm -hmm. ну, ключ ключевой вопрос это у нас доступ иностранцев или, или нет да. от этого доступа. Вот вы могли бы эти два сценария смоделировать на примере своей компании. Что вы будете делать в одном и в другом случае? То есть если будет доступ или не будет? Да, да. Ну, смотрите, если, допустим, не будет доступа, то ничего, в принципе, глобально не изменится. Мы также будем социально ориентированы вот в этой части. Да? То есть все обязательства, которые мы делаем, выполняем по нашим полевым компаниям, по нашим колхозам в селах, поддержание местных громад, поддержание пайщиков в первую очередь. То есть мы в этом плане смотрим немножко вперед. Мы считаем вообще, в принципе, что вот в таком сценарии, то пайщик на самом деле больше застрахован, потому что мы арендуем землю там, на 10-15 на лет. И... В каком сценарии? То, что Нет, без доступа. Без, без доступа. Да, я вот сейчас про него говорю. То в этом случае мы будем максимально со своей стороны поддерживать э, инфраструктуру села, улучшать. Потому что на самом деле государство уже не занимается селом, да, если вы посмотрите, текущую ситуацию, что происходит в селах, да, вы просто поедете за Киев, выйдете, посмотрите, то не везде картина очень радужная. А бизнес как раз таки в этой ситуации наоборот помогает. Поэтому как бы, вот, даже если будет, ну, не будет доступа, то мы, в принципе, к нему тоже готовы. Но если мы сейчас уже идем ко второму сценарию, будет доступ, да, то мы к нему тоже готовы. Потому что мы здесь ну, видим возможности, но опять же, Нужно понимать, вот до этого затрагивался вопрос, что такое компания с иностранным капиталом, да, и что такое там, ну, иностранные физические лица, да, или там иноземцы. Мы на самом деле считаемся украинской компанией, потому что мы работаем уже больше семи лет на рынке, мы платим здесь податки, налоги, то есть мы по сути налоговый резидент. Просто надо здесь правильно, как бы опять же со стороны государства выстроить систему да этой купли-продажи, да, возможно определить там какой-то баланс там или там долю в рамках села, области и так далее. То есть здесь мы тоже не видим проблем. Если э, идти вторым вторым сценарием, да, как это поменяет вашу бизнес модель? То есть вы будете какие-то развивать новые направления или будете продолжать со старые? Ну на самом деле мы социально ориентированная компания, еще раз, хотя как бы э, ясно, что бизнес есть бизнес, да, все любят э, конечный отчет о прибылях и убытках э, с положительными цифрами, но мы почему к этому стремимся социальной ориентации, потому что мы прекрасно понимаем, что основной актив это люди, это наши, ну, это наши сотрудники, и также наши клиенты, это пайщики. Поэтому мы к этому относимся очень как бы, ответственно. Еще раз я до этого говорил, все социальные процессы, которые мы начинаем, да, все. На самом деле, вот, если так посмотреть, то не все компании с украинским капиталом это делают все. Да, делают, но не все. А как бы есть компании, которые находятся в тени, допустим, не платят налоги, это украинские компании, да? обрабатывают землю да, незаконным путем. Мы в этом плане абсолютно прозрачные. То есть мы вот и к этому стремимся показать, что на самом деле да, в плане развития и в плане вот таких вещей мы как бы только даем плюс рынку. То есть как бы то, что вопрос, который вы задали, на самом деле наша стратегия не изменится, она будет такая же. Просто будет определенный момент, с которым придется работать, как я описал по второму сценарию. Спасибо. Тема интересная. Думаю, компания OMP тоже, в принципе, изучают рынок, в принципе, сами с сотрудничали а, в вот, прошлом году, если не ошибаюсь. А, я что хотел сказать? Конкуренты, вот те компании, те, ну, так скажем, серые фермеры, мы их называем, да, вот, которые там приходят, у них нет там никаких затрат, по сути, да, они работают в такой в серой-черной зоне, они на самом деле не являются конкурентами в этом понимании, да, Просто проблема в том, что надо еще как бы понимать, насколько вот там, да, уровень твоего в плане, да, понимания, то, что я им предлагаю, насколько они четко это видят. Потому что очень часто они играют на простых настроениях, да, то есть они приходят, говорят, ну, мы будем платить 15 тысяч рублей. А это комплект вам платит 10 тысяч. Уходите. Все. Но они же не понимают, что вот эти товарищи пришли на один год. Максимум. Срубить денег и уйти, потому что завтра придут такие же, как они. А вот э, то, что сказал э, Александр, да, вот я его поддерживаю, на самом деле, наша вот, социальная ответственность, неповедальность э, перед боевиком, она, она, она как бы по времени, по таймлайнам гораздо длиннее. И мы просто, еще раз, мы же не только поддерживаем панчеров, да, мы еще и улучшаем, я повторяю, да, инфраструктуру села. Но, то есть, то есть одно есть все... одно дело взять в аренду, а другое дело купить. Не-не, ну мы сейчас говорим немножко про другое. Давайте вот очень часто смешивают понятия. да, мы сейчас говорим вообще в целом, вот как, как бизнес влияет на развитие инфраструктуры и Потому что мы строим церкви, мы помогаем строить детских садов, мы строим дороги, там детские площадки. Ну, государство это уже не всегда делает. Почему к нам приходят, да, за как бы, такими просьбами. И мы помогаем. Потому что мы прекрасно понимаем, что мы просто если будем приходить собирать урожай и уезжать, все. Это будет неправильно. Потом завтра, я извиняюсь, просто сказал, завтра просто отношения будут, тут ну, даже с таким, как мы, да, uh, с нами компания совершенно другое. Но опять же, мы это делаем не просто для того, чтобы кого-то купить. А просто у нас есть некая корпоративная внутренняя система, у группы Кусто, да, и мы изначально, так работаем во всех бизнесах, не только здесь. Спасибо. Сказали по поводу того, насколько качественно работает агрохолдинг на Земле. Вот еще раз говорю, есть компании, да, которые используют там, дешевые препараты, я не буду. Говорить. А есть компании, это достаточно легко проверить. Компании, которые прозрачные, да, там как мы, например, как Про и все остальные, которые а, покупают там, первоклассные удобрения, все остальное, и это все видно, там, это можно проследить. Поэтому это нормально, то, что вы сказали, надо просто такие вещи, как бы, ну, сортировать. Потому что не все агрохолдинги, и даже есть большие средние, которые работают с качественными препаратами они тоже уменьшают свою себестоимость. То есть это как бы нормально, но я просто хотел сказать про кусто, раз как бы, да, меня сейчас слушают, то мы в, в этом плане работаем всегда с хорошими препаратами, да, чтобы там было... Спасибо, спасибо. С иностранцами для покупки или без. Если он открывается без, с вашего вступления, то тогда в ваших полях покупают любые лица, а вы не имеете права купить. Это как влаживается в систему? Нет, давайте немножко Политик технологии мы тоже понимаем, а здесь еще не так был вопрос сформирован, вопрос был сценария, да. Если как бы еще раз рынок земли не открывается, и в нашем случае не открывается для нас, да, то, еще раз говорю, мы возвращаемся к базовому сценарию, с которым мы уже работаем больше семи лет. Это все. Нет, моратория. Не-не-не, я имею в виду, что если, допустим, народный референдум, да, который будет проходить, и в случае, если по иностранным компаниям будет принято какое-то иное решение, да которые будут отличаться от того, что когда вот мы планируем, ну, там, допустим, народный референдум скажет, что окей, компаниям иностранцам, которые больше 5 лет работают, они считают уже украинскими компаниями налоговыми резидентами. То как вот если не будет такое решение, то мы еще раз возвращаемся к базовому сценарию, работаем так, как мы вот, работали до этого 7 лет. То есть, как бы я не думаю, опять же, вот, э, что это начнется массово. Вы поймите, что Каждый пайщик, он в любом случае достаточно не глупый пайщик. И то, что мы видим, паевики на самом деле за последние 10 лет очень сильно проапгрейдились. И это не те пайщики, которые были 10 лет назад. Они очень хорошо стали считать, они стали очень хорошо понимать. И проникновение интернета тоже достаточно большое. 4G, там 3G появилось, да, ну 3G появилось, 4G появилось. То есть как бы я к чему? Потому что они тоже понимают ценность своей земли, и не каждый хочет продавать. Кому-то комфортно работать с нами, а, допустим у него несколько поев есть там у брата у сестры у кого-то еще там да и он спокойно получает аренду понимает, нормальная компания все платит вовремя он помогает себе там орм делает так что здесь как бы такое Роман, я просто через у меня